Мужчины думают, мне все дозволено, это моя жена. Куда она денется? У нас 5 детей. Столько лет вместе, она не может ничего сделать, ей некуда податься. Ее братья и сестры в браке, родители умерли и так далее. Я могу поступать с ней так, как хочу. Осторожно. Она, может, вас и простит, ты не знаешь. Это прощение не слабость. На самом деле это сила. Чем больше она тебя прощает, тем лучше.